Сезон простуд в самом разгаре, а от кашля вам уже ничего не помогает. Хочу поделиться с вами простым и копеечным способом, как избавиться от назойливого кашля. Берем простые таблетки от кашля, нашатырно-анисамовые капли и крутой кипяток. 2 таблетки мелко-мелко измельчаем, высыпаем, к ним добавляем 2 чайные ложки нашатырно-анисамовых капель и 2 столовые ложки крутого кипятка. Все хорошенько перемешиваем, выпиваем, принимаем данную микстуру 3 раза в день. Гадость редкостная, но от вашего назойливого кашля не останется и следа через 1-3 дня. Всем здоровья, не болейте, берегите себя.